бачку, который кинул этих детей, который их глаза не видел, который с ними не виделся, не общался, несмотря на все мое стремление и желание оставить между ними связь, он всегда приходил в мой дом для того, чтобы провоцировать меня на какие-то скандалы, снимать эту всю херню, и все время тягался в суд, значит, чтобы рассказать, что он не может платить алименты своим собственным детям, потому что у него такая плохая Бывшая жена, мать этих детей говорит на русском языке. И вообще он препятствовал постоянно выезду моих детей за границу. И вот Гнида мне пишет, что типа не мне решать, значит, на каком языке моим детям разговаривать с их отцом. Ну вот скажите, это не шизофрения, это не капец? Мне больше всего понравился вот этот комментарий. Я его просто обожаю. Я считаю, что он отражает полностью всю суть происходящего конфликта. Украинская мова просто идеальная, чтобы читать, писать, говорить и слушать хуйню.